замысел — это не убийство. Не божья кара, не черное место. Зло — это ничто. Неизменное нечто. Зло за пустотой. Зло скорее человечное, чем нечто абстрактное, нечто дневное. Зло — то, что всегда будет рядом со мной. Зло — закатная пыль, хаос пыли. Его касается труп в могиле, после хосписа, после обоссанного матраса. Мне хочется только пепел глаз. Зло — это скелеты балетные, грациозные скелеты, скелетовые. Лебединое озеро в ледяном гробу, лебединое зло. Скелет имеет судьбу. Зло — это не пули из темы Юковского. Зло — это не лили, сожравшие мозг его. Зло — это проза его бытия. Стихи — это поза. А зло — это я. Зло — вещь в себе против вещи себя. Зло — то, что всегда при тебе, всегда для тебя. Зло — не набор явлений. Зло избегает слова. Зло живет в преступлении, напоминает любовь. Это вечность в количестве, калечащая бесконечность. Зло не бывает кичевым. Зло, как дитя, беспечно. Зло содержит в своем составе все, что возможно, но зло никогда не спасет появляться иному. Трещина между мирами, бездна Фридриха Ницше, та, что всегда с нами, расползается, чтобы двигаться. Зло — это правда правды, самый ее прием. Таты с трудами ада, горе с родством тел, Малевич с черным квадратом, с хаосом, краской воск. У каждого своя правда. Правда страшнее, чем слово.